Опять Гера у нас тут балуется. Вот он, принц. Решил поздороваться. Да. Интересно, что же будет? А я вам скажу, будет сейчас создание потомства. Принц. Какой большой. Решил почесать гриву. Ага. Решил не гриву почесать, а пометить границы своей территории. Зевну. У Геры всегда хорошее игривое настроение. У принцев, впрочем, тоже. Но так как львы много спят, то на радости у него остается всего лишь несколько часов. Все остальное время он спит, отдыхает, набирается сил. Да, принц посмотрел на небо. Скорее всего, будет дождь. Настроение сегодня сонное. Переживаем. Наверное, уже капает. Но им бояться нечего, потому что у них есть шикарный дом с верандой и с террасой. Вот и начинается дождь. Я уже слышу, как капельки ударяются о листики. Вот и принц уже ощутил на себе первые капли дождя. Да, не нравится принцу дождь. Мне, впрочем, тоже. Но я тут стою под деревьями, и мне пока не капает.
как зевнул принц. Всей своей большой пастью. И еще раз. Ага. Принц снова зевнул. С большим интересом принц смотрит на Геру. Принц, походи вместе с Герой. Принц, хорош зевать. Давай, вставай, походи. Покажи, на что ты способен. Принц и Гера замерли. Рассматривают что-то вдали. Обнимашки у принца с Герой. Да.
И все. Принц решил отдыхать. Гера, впрочем, тоже. Гера. Приходите в наш зоопарк. Увидите много интересного из жизни животных. Мы вас ждем.